Это самые доступные для посещения водопады в России. Они находятся в горах Кавказа. Всего за 2 часа каждый человек, независимо от физической подготовки, может увидеть вблизи 7 природных водопадов разной величины. Это место называется ущелье Руфабго. Люди за один день увидят такую красоту, это дикая природа, своего рода парк, в котором можно устроить пикник, можно устроить фотосессию, что немаловажно. Изначально был тектонический разлом, по нему проложила путь какая-то река и вымыла породу до глубины 170 миллионов лет. Это юрский период. Ущелье Руфабго овеяно легендами. Юноша Хаджох спас местных жителей от злого великана по имени Руфабго. Он вырвал сердце колдуна и бросил его о скалу. Окаменевшее сердце, по преданию, до сих пор находится здесь. Есть водопад, который называется Сердце Руфабго. И каждую осень вода в реке багрово-красного цвета. Как говорят местные жители, это течет кровь из сердца Руфабго, злого великана. Специалисты объясняют этот феномен присутствием красной глины на дне ущелья. Водопады Руфабго берут свое начало на вершине Азижского хребта. Горный поток спускается оттуда более 17 километров. На своем пути он встречает множество порогов и скальных обрывов, с которых вода с шумом падает вниз. Сейчас это популярное туристическое место. Здесь оборудованы специальные тропы с лавочками и смотровыми площадками. Сюда приезжают семьи с детьми и пожилые люди. Единственное, что необходимо всем, это закрытая обувь на плоской подошве. Здесь промаркированы тропы, здесь есть места, в которых вы можете устроить пикники. Здесь есть места для купания в водопадах. Самое главное, на мой взгляд, что оно общедоступно. Сюда могут попасть люди в разном возрасте, в разном физическом состоянии и, что немаловажно, с детьми. Это самый большой водопад в Руфабго. Он называется Девичья коса. Вода падает с высоты 5-этажного дома, пробивая глубокий котел в скальном грунте. Сейчас ширина котла около 10 метров, а глубина 2,5 метра. В жару здесь любят купаться туристы. У Девичьей косы заканчивается оборудованный участок тропы. Чтобы увидеть остальные водопады, нужно подниматься по мрачной и таинственной тропе еще километр. На самой вершине подъема находится водопад Чаша любви, в которую стекаются потоки чистейшей горной воды. На самом деле в ущелье Руфабго не 7 водопадов, а гораздо больше. Остальные находятся в труднодоступных местах, и чтобы увидеть их, нужна специальная подготовка. Опытные туристы могут отправиться к ним самостоятельно, а остальные могут осмотреть другие достопримечательности этих мест. Чтобы добраться до водопадов Руфабго, нужно ехать от Краснодара до поселка Каменномостский, а затем к ущелью ручья Руфабго.